я ее просто назову назву. я не назову назву. А назову ее разгромкой. Я вышла до Ой, не Курол. Что такое? Что такое? Тут полный разгром курей. Попробуем сказать, что хаками попадают в разъем скрипко, политочки, политочки. Я думал, что это ярлыки и колоры, на которые рассказывают не каждый год. Каждый раз, когда <сёкзвэн> спасибо, спасибо Андрею Бинт -Кустому, Бинт -Кустому. и спасибо Леониду Вам за участие в нашей программе. Показали, день, что? Вся Украина, Шон. В увидела. И Россия, потому что мы знаем, что у нас в России немало здесь. А, а а вот не попросим, в России. Немножко я... Пока мы ничего не знаем. Никто, ни заказчик, ни исполнитель вообще ничего. В четверг, вчера стало известно, что Печерский районный суд Киева дал согласие Ой, на доступ к по... следователей к информации операторам мобильной связи. Трекуще.

а люди должны себя чувствовать, в общем-то, в безопасности, так. а не зная, кто совершает такие акты, люди так, в безопасности никогда себя чувствовать не будут. И я хочу, чтобы мы еще так. раз услышали слова, которые были произнесены 27 сентября заместителем Верховного комиссара по правам человека Организации Объединенных Наций Кейт Гильмор, это которая шо? говорила как так, раз об убийстве Павла Шеремет. Росслідування недавнього вбивства журналіста Павла Шеремета стане тестом на здавай прост, просвети выпадку за сіка на свободу розумно війна суспільства. Куда именно? И, и ты. Надо еду в Нет, все, потом-то бы Шестьдесят шесть. Надо поставить. 84 процента. 84% не верят. Это это, это, это реально недоверие. Вот, Среди появка. Да. Че свиньи тут человек? Майдан. Пароль из-за достоинство вот, О чем вам говорят эти цифры?

Я по-прежнему понял сказал, что да. Потому что я все-таки верю, что найдут. Потому что я думаю, что одна из версий, которую мы уже знаем, правда. Я думаю, что какая-то из версия. Я лично считаю, что, естественно, его, его убили российские спецслужбы. Так вышло, что в день его убийства у меня в гостях был мой друг, он приехал в Швецию, он физик, он по специальности сопер. Он практически сразу сказал все то, что сказали вечером.

<говор> <говор> Еще одна новость. Так, все <говор> неприятная как минимум. Пауза. Тридцать восемь. Я нарбайда масса. Какой рва? У нас светимало украинских журналистов, которые представляют украинские издания. А вообще вот какая реакция на этот арест? Журналистів Росії дуже, О, дуже що що один з них я, то це за все розплата, тому що вони навіть дуже багато думають про якихось місячних казати, Якщо ви їх включите в чужу країну, то рано чи пізно вони повернуться до вас додому. Ось, Так що нас зовсім небагато, а реакція звичайно, скажімо так, Приємного в цьому, звісно, дуже мало. Тому що, якщо він вислаш когоном за 4 години перебування на території Росії, у мене вже 9 рік, то я тоді не знаю. Єдине, що мені сут. є суть. Що